Опа-на, меня поймали. Всем привет. Сегодня у нас Toyota Duna. И сегодня с вами автосервис Мотор 38. Какой нахуй автосервис? Моторный цех Мотор 38. Толя, не кури. Опять начал, раскурился. Значит, короче, двигатель у нас по многочисленным, заявкам и просьбам будем снимать подробный отчет ремонта двигателя Toyota 3L. Значит, сразу предысторию скажу. Здесь идет очень сильный стук. Стук идет хрен знает откуда. Ну, соответственно, с двигателя. Откуда же ему еще идти? Значит, сейчас мы будем его отсюда изымать. Значит, сейчас снимаем, мотор отсюда. И, соответственно, будем его потом разбирать. Вот он. Посмотри, Толя, сделай вид, в каком должном состоянии он находится. Значит, сейчас я еще слил, охлаждающую жидкость. Сейчас я буду убирать фискомуфту, вытаскивать радиатор. Он у нас на механике. И что? Будем полностью его отвязывать. Погнали. Погнали наших городских. Давай на коленке разбираешь. Да, конечно, на коленке разбираем. Пока что так. Значит, двигатель у нас 3, вчера мы его изъяли, сейчас его начинаем пока потихоньку потрошить. Значит, у нас в таком, в таком состоянии. Его, правда, в таком месте разбираем, но ничего, но собираться у нас все равно будет. По-другому. Значит, часть какую-то навесную сейчас снимаем. Навесную сейчас сниму. Мы его потом поднимем, сольем масло, по старой схеме делаем. Пока что он у нас вот такой вот. Сейчас уберем проводку, опять проводку, да? Да. Сейчас проводку, коллектора, штиф, ГРМ снимем. Ну что, пока что давай будем разбирать. Навесной сейчас скинем. Сделаем мы из него такой шедевр. Вот из этого 3 100 пудов. Мне понравилось. Правда, Толя? Угу. Так точно. Так, сняли мы, значит, головку блока цилиндров. Так, уберем прокладку отсюда. Сразу будем смотреть. Прокладка у нас в 3 или в 4 слоя? В 3. На ней маркировка должна быть. Или в 4. Ну, она просто один выбит, и все. Ясно, ладно. Прокладку пока в сторону. Прокладку пока в сторону. Наблюдаем опять вот такую же самую херню. Вот такую херню. Иди сюда. И это, скорее всего, будет по всем каналам. Ладно, значит, пока мы ничего не видим, но видим один здесь большой, такой нюансик. Оп. Вот так вот. Тут здесь вот какие-то вот есть вот отпечатки вот от поршня, от клапана. Вот в этой стороне. Очень большой. Ну, Очень большой. Давай вниз его раз сделаем, да? Мертво. Опа. Что это было? Вот здесь что-то было. Что-то было здесь. Вот он. Вот этот слышно было хорошо. Еще Так, сейчас я поставлю его туда, чтобы у меня коленвал не ездил. Еще раз. что-то еще где-то. Я не пойму нифига. Слушай, а что он так шевелится-то? Вот 4 как-то шевелится, слушай. Сейчас вылью. Слушай, как бы у него вал нахуй не отломало, я не пойму ни хера. У тебя ключ на месте был? Да, ключ на месте. А здесь прокручивался. Сейчас, подожди еще раз. Так вот мы сделаем. Он задротый.
Нет, вал на месте был. Вал вроде на месте. Но вот он задротый, видно. Ну мы сейчас достанем оттуда поршневку и будем смотреть. Ладно, подгоним. Подгоним вот эти два. Начали они уходить у нас вниз. Сейчас я здесь еще маленько сделаю, чтобы у меня зазор по ключу был. Нет. Тоже что-то... Блять, Володя. И что, и ключ на месте? Ключ на месте. Ну, то давай еще раз так сделай. Давай еще раз. Сейчас вот давай вот эту вот херню. Вот, подвожу его раз. Еще немножко проворачиваю, чтобы у меня ход убрать. Ставлю его сюда. Все, вот он. Как бы мне его еще, блядь, довернуть. Ну-ка, Володя, дай-ка вот этим доверну. Вторым, блядь. Все, вот он. Нету. А здесь что-то было здесь, блядь, сейчас. Так. Вот этот. Вниз сейчас пойдет. А тут-то видно зазор даже, блядь, был. Все. Довернули. Мертво. Есть. Да вот он. Получается, это что у нас? Либо шатун, получается, шатунные вкладыши, либо палец поршневой. Ну, сейчас мы его, короче, будем поднимать, сливать маслом, потому что у нас еще с маслом будем сливать масло, снимать поддон, сразу, наверное, аппаратуру ТНВД-ху снять, и снять ТНВД-ху, форсунки, позвонить клиенту, пускай приезжает, забирает, увозит ее на ремонт. Да. А мы сейчас будем, короче, его делать задерищенко и сливащенко. Сука. Так, сняли поддон, сняли масляный заборник, короче, с поддона. Сейчас вот я открутил бугель, получается, 4-го шатуна. Вот в таком состоянии у нас вкладыш. По сути дела, вкладышу еще ходить и ходить. Давайте сразу посмотрим, в какой ремонт он точный. 0,25. Ага. Расточенный в 0,25, значит, у нас этот коленвал по шатунам. Значит, сейчас мы будем извлекать отсюда сам шатун. Вылез, да? Осмотрим. Что взял? Что схватил, блядь? А? Сейчас получишь, ну, пиздюлей. Вот у нас весь задротый он. Очень хорошо видно, что он весь задротый. Прям, блядь, красотища. Скорее всего, здесь будет выход Володин. Либо его гильзовать, либо растачивать в ремонт. Вот такая вот херня у нас идет. Вот четко видно, да? Здесь кольца у нас не конусные, не прямые кольца. Это кольцо вообще, можно сказать, оно как-то зажатое, затянутое. Вот. Видишь? Блядь. Затянуло, конечно. И что мы смотрим? Опа. 0,20. Или это, ну. Но у нас-то весь-то шум-то был почему-то же по нему. Тюк-то был здесь. Тюк здесь был. Лейка охлаждения у нас стоит. Ну-ка, сейчас мы пойдем его туда зажмем в тиски. Да? А ты помнишь, когда Хайд затянула? Стук был. По юбке. Тут он вообще втянут. Ну, сейчас, не, ну он здесь хорошо втянутый. Его, конечно, его, по сути дела, сейчас Анатолию зачистить, посмотреть, может, они какие. Может, это уже единица, нахуй, какая-нибудь. Так, если единица, придется гильзовать. А он гильзован? А, не знаю. Не вижу еще. Сейчас вот вытащу все. Пойдем вначале сейчас мы его.
Так, короче, сейчас мы будем делать дефектовку масляного насоса. Это значит у нас 3L. Значит, сейчас мы его будем раскручивать. О, нихуя прикол. Вот видишь что? Оба. О, нихуя прикол. Опа. Нихуя прикол. Это как так? Вот так вот. Потеря нахуй. Нихуя себе. Вот это прикол. Болты не затянутые вообще нисколько. Соответственно, прилегание поверхности никакое. Что это? Явные признаки чего? Все правильно. Потеря масляного давления. Редукционный, ну. Там что, шплинтик с штопом, нет? Шестигранник. Шестигранник? О, нифига себе. Масло, блядь, аж к рукам прилипает, как винты. Так, что нам еще? ВДшка у нас есть? ВДшки, по-моему, у нас ВДшки нету. Давай. Опа. Выработка. Хорошая выработка по пластине. Накатана вот этой частью. Нихуя он острый. Извлекаем сам насос. Какой он, Толя, насос? Какой? Масляный. Под замену. Помимо того, что у нас здесь борозды сумасшедшие, так у нас еще и вот здесь вот. Хотя может быть еще и ничего. Зазоры сейчас щупами надо промерить. Под замену. Сильно большие. Они, видишь, и здесь идут прямо. Вот по вот этой части. Вот оно цепляется здорово. И здесь. Соответственно, у нас... Корпус выработан. Да, корпус выработан. Ну, здесь как бы не особо там, ну, здесь вот по сумасшедшему. Вот она идет. Можно даже сделать проще. И щупом. А здесь, видишь, пока его на вал не оденешь, он будет скакать, как этот, как дурной, короче, туда-сюда. Нет, все правильно. Наоборот, Нет, все правильно, вот так вот. Видишь, что делает? Он поднимает его. Ну вот, давай. Щуп воткнем сюда. Так, щуп я где-то вчера там же выложил, да? Вот он, щуп 0,2. Там уже Ну, даже если он и в допуске, то он в самом последнем допуске уже. Потому что, допустим, давать гарантию даже на 30 тысяч нахуй под замену. Так, значит, короче, идет отмыв двигателя 3L. Насос мы уже забраковали. Сейчас, короче, обнаружилась вот здесь вот такая вот ситуация. Вот эти вот у нас каналы идут под штуцер, форсунку на лейку охлаждения поршня. Значит, короче, смотрите, что здесь это. Как ее, блядь, оттуда достать крючком каким-то или что? Да, там, в принципе, видно было. Упала нахуй ниже. Упала ниже. Она сейчас все равно прилетит туда. Вот в нижней, если сейчас я буду промывать, продувать. Ну там, короче, не принцип, а там вот такая вот хуйня лежит. Даже, наверное, еще больше. Кусок герметика там лежит. Это
кусок герметика лежит в масляном канале. Вот 100% уже, ну не 100%, процентов 80 я могу дать гарантии, уверенности. Его в четвертый Да, утянуло. что его в четвертый утянуло и закрыло штуцерно. И Да, все. да. И охлаждения поршня просто не было. От этого, скорее всего, был затяг. Пользуйтесь герметиком, мужики, как можно больше. И красным и милости к нам. Вот так вот прессуем 3L. Здесь старые гильзы, он уже был расточенный под гильзы. Старые гильзы вырезали, получается. Короче, сейчас нагреваем, гильзы туда опускаем. Значит, сейчас покажу. Вот от этой вот части промерили гильзу. У нас одни показания. И посадка в блоке, там все в ноль. И потом сделаем, короче, замеры. Обязательно после того, как установим их, гильзы туда на место. Все. Соответственно, сделаем промер. Обязательно у нас там видео спрашивали, насколько чего уходят. Ну вот покажем. Так же, блядь. Да? Как стандарт. Поехали работать. Тряпка какая-то, блядь, подозрительная. Только намочил ее в бензине, она вся черная стала. Скажут, что, короче, грязной ветошью протирает. Так, значит, у нас начинается сборка двигателя 3L. Ну, по крайней мере, сейчас начнем укладывать коленчатый вал. Масляную форсунку охлаждения поршня, которая у нас и была вся бита под номером 4. На видео хорошо видно, что кусок этот герметика закрывал штуцер форсунку. И так, тем самым, короче, не давал поступления масла для охлаждения поршня. Так, значит, смотрите, что у нас касаемо. Значит, здесь уже полностью все подготовлено. Вкладыши у нас коренные стоят, ну, получается. Я имею в виду верхние вкладыши. Теперь, значит, что касаемо самого блока. Значит, старые гильзы выпрессовали, новые мы туда засандалили методом нагревания. Значит, сразу хочу вам еще сказать. У нас здесь человек пишет, там по 27-му мотору, что после того, как вы запрессовали туда гильза картридж, ребята, я вам хочу сказать, у нас вышло видео, которое по 4HF1 Isuzu Elf, значит, да, 4HF1. Там, можно, Саня, не греми пока. Там, короче, видео показано, что первая партия, первый комплект гильз он привез, значит, как они туда заходили на самом деле, они, соответственно, были забракованы после этого, после всего замера. И, соответственно, был привезен другой комплект, там дороже 1000 на 3, ну ничего страшного, это не 30 тысяч, это разница. Значит, что хотел сказать, там задают вопрос, что после того, как вы запрессовали, у вас там геометрия гильзы изменилась, не изменилась, гильза картридж вообще вставляется туда, на всех двигателях должна вставляться просто от руки. Взяли, чпом ее туда и засандолили. Вот эти, которые вот здесь вот уже, допустим, вот монолит блок, здесь никаких гильз, ничего нету. Был первый, второй, там третий ремонт, все, уже больше ни в какой не выходил. Его, соответственно, уже сделали в стандарт гильзу. Ну, просто гильза ремонтная и в стандарт. Значит, я вам хочу сказать, да и любой моторист не будет показывать этого на видео, как он там промеряет, это вам не для чего, незачем. У вас все равно, ребята, я имею в виду тех ребят, которые делают это самостоятельно в гараже. Вам, да, допустим, на один ремонт покупать вот этот вот весь микроинструмент, там, блядь, замерять что-то, просто взяли вот этот вот блок, отвезли к мотористу,
Он вам промерил, там не промерил, что сделал, короче, сказал, да, пойдет, да, не пойдет. И все. Если сказал, там, допустим, что-то не то, вези его там к росточнику. Моторист и росточник это совсем разные люди, вот вообще абсолютно. Моторист, он сборку производит мотора, ну, дефектовку, сборку, ну никак он, блядь, не растачивает на вот эти вот гильзы, по сути дела. Это все делает на расточной станок. Вот что хотел сказать, так что я это не показываю и не буду вообще показывать. Ну, соответственно, при дефектовке просто внутромером промерил, что овальная гильза, не овальная, вот и все. Здесь вот промерили разбег сотка, ну, на овальность, это вообще ни о чем, блядь. Так что, вот так вот, короче, сборка у нас начинается, маленько с дискуссии и с руганью такой вот. Если хотите, допустим, там, получить какую-то информацию, консультацию, просто звоните, не пишите в этих комментариях, ребят, блядь, вот честное слово, их просто некогда читать и тем более отвечать. Работа идет и у вас очень много. Просто говорю, например, если сами ничего-то не получается, да и снимите с себя ответственность, что, блядь, сделайте что-то, потом сами себя будете винить. Просто здесь ничего стоит, не победнеете вы там, допустим, если у вас там моторист возьмет 3-5 тысяч, блядь, по сути дела. Ну, опять, наверное, сейчас нарусь на критику. По сути дела, говорю, взяли, увезли в моторку, ну, блядь, он просто вам гильзы там забраковал, не забраковал. И это вот эти вот гильзы, которые у нас туда уходят на горячую, там, блядь, например, нагревание, охлаждение, гильзы такое туда. Может кто-то вообще их, блядь, кувалдой туда вбивает, я не знаю. Естественно, сами прекрасно видели на видео, нагрели, опустили. Никакого удара, ничего не было. Это гильза-картридж, которые здесь вот с верхним упором идут, вот с верхним упором идут. Она просто, посадочное место хорошо зачищается. Так же самое все промеряется, чтобы все было в ноль, там, может где-то сотка какая-то допуска есть на расширение. И просто она туда села. Больше здесь ничего не надо. Я говорю, ребята, вам, блядь, этот в гараже, вот этот вот на один ремонт, вот этот инструмент, внутромер, микрометр, он вам вообще ни к чему. Увезли. Эксперименты не делают запчастей, да, правильно? конечно. Вы можете спокойно там, блядь, притереть клапана, поменять колпачки маслосъемные, так как и эти, блядь, там, ГРМ, масляный насос. Но вот эти вот внутренности, блядь, ребят, они вам ни к чему. Говорю, специально занимаются мастера. Лучше, блядь, пускай они вам промерят и все такое. Я, конечно, ничего не отговариваю, там, хотите, да, пожалуйста, делайте, ремонтируйте, например. Что хотите, то и делайте. Но если вопросы, прошу, не задавайте. Ну все, в принципе. Сейчас, значит, вкладыши у нас лежат. Сейчас, значит, будем устанавливать штуцер-форсунку, прикручивать их, что нам потом после установки коленчатого вала будет очень доступ туда закрыт. Пока вот у нас все открыто, удобно, лучше сделать, конечно, так, четко. Чего ты на меня так смотришь? Сосок торчит, что ли? Не, форсунки мыть надо. Все. Вал готов. Этот вал у нас расточен на 0,25 предыдущим ремонтом. Он в охуенном состоянии, так сказать. Просто обалденный. Без каких-либо выработок. Я не знаю, может быть прошел 1030, может быть. Новые у нас, значит, пойдут. Так, где у нас? Новые упорные кольца у нас пойдут. Соответственно, у нас он на механике. Это Толи Вайс. Так, где у нас тут? Вот он. Один и второй. Значит, эти мы устанавливаем масло. Сюда капнем. И сюда капнем. И сюда капнем. И сюда капнем. Это чтобы у нас разбегались они. Соответственно, масло проточкой к валу, не к щеке, а к валу. Не хочет нифига. Развернем. Значит, пойдет он сюда. Пойдет сюда. Этот, соответственно, пойдет вот сюда. Вот так вот. Все, лежит. Лежит. Так, бугеля у нас готовы. Будем закрывать крышечки. Крышечки коренных подшипников. Значит, по старой схеме просто берем высокоэластичную смазку и приклеиваем.
Так же самое с этой стороны. Можно это не делать, можно и так просто засунуть. А я делаю так теперь. Соответственно, это у нас ложится на эту сторону. Лишка убираем. Скажем, наложил там, блядь, слой матраса. Вот и все дело. Так, что у нас? Здесь полито и облито. Направлением. Что у нас? Замок идет. Чпок. Чпок и готово. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Чпок и готово. Чпок. Не, ну тут посмотрим. Первый на второй, Первый второй на да. первый, Этот вообще у нас пятый. пятый на третий. Пятый на третий, да. Чпок и готово. А что за бабушка там Ну говорит? бабушка-то там, я ж тебе присылал там. А, Чпок и готово. И, соответственно, номер 2. Пыль, грязи. Все. Волкозавры. И делаем. У нас наконец-то восстановилась погода. Пропал якутский дым. Ребята, якуты, с Якутии, кто там смотрит, блядь, мочите этих гадов, кто поджигает тайгу. Администрация, там всех долбите. Природа-то без человека, как сказать, выживет, а человек без природы никуда. ты как Вин Дизель. Да, и это, да, Цитата с контакта. да. Выставляем 103. Равно 103. Что, его, блядь, не крутил, что ли? Как видно. Кого? А то вдруг это не случайно. Еще такой легенький. Двигается весь. Надо идти, да. Куда? А? Дальше. Датчик оборотов. Тахометр. И с сапуном, что с этим сапуном-то делать? Так, 103 втянули. Надо как-то подумать, сообразить. Так, ну что, проверим, как у нас крутится коленчатый вал. Крутится ли у нас он вообще? Дрын-ды-ды-ды-дын-ды-ды-дын-ды-дын. Хопля. Хопля, пальчиком, все как надо. Вообще, все идеально. Идеально. Что там у вас по осевому зазору? Угу. Пух-пух, дух-дух. Угу. Какой-то 929. Какой-то Илья Додонов. Кредиты звонят, идите вы в пень. Все. Колено на месте. Колено на месте. Значит, пока закрываем и подготавливаем шатуны, поршня, кольца. Так, дошло у нас... Прикрой сосок. Так, дошло у нас, короче, до штуцеров.
И смотрите, короче, какая херня. Вот, 4 штуки, 2 разобрал уже, 2 нет. Значит, мне не понравилось 2 штуки. Вот, допустим, вот вроде как нормальная пружинка, вот вроде пружинка, все обалдеть, но тоже видно, вот, что она потертость. Теперь, короче, вот во вторую, ну, вот это вот, можно сказать, она не работала. Вот так вот. Ну. Короче, это пружинка. Сейчас придет. Эта пружинка, короче, вот так вот себя повела. Сейчас, смотрите, короче, для наглядности будем разбирать прямо на глазах. Вот она, все завальцовано, все сделано. Сейчас пойдем. Так, вот эта вот пружинка тоже вроде как. Че, погнал? Да. Все счастливо. Давай. Давай. Так, Угу. вот вроде как пружинка тоже, вот это хорошая. Сейчас. Это столбик направляшка, так сказать. Дальше вот у нас идет здесь шарик, клапан и сама пружинка. Пружинка тоже вроде как еще все отлично с этой пружинкой. Теперь берем вот этот, тоже вот он. Все правильно запакованный как надо. Сейчас, значит, берем его. Направляющий. Клапанок. И вот она пружинка. Вот смотрите, такая же самая история. Раз и все. Все. Вот такие вот дела. Соответственно, две у нас мы соберем обратно, промоем, соберем обратно. А с двух надо что-то, с двумя надо будет что-то делать. Сейчас просто посмотрели по запчастям, по всем, их нигде нету. Будем, соответственно, подбирать пружинку. Так, телефон звонит, пошли ответим. Первая компрессионная 0,20, значит, взяли щуп 0,20. Что-то он у нас так слабенько. Ну-ка 0,25 щуп. 0,25. Здесь вот у нас тоже свободно. Здесь как-то не особо свободно. Ну, свободно, в принципе. Так, 0,25. Ну-ка, 0,3. 0,3. Вот, уже 0,3, что-то плотно. Серега, громче, говори громче. 0,3. 0,3, значит, 0,35 сейчас попробуем. Будет проходить или не будет. 0,35 заходит. Заходит 0,35. Не заходит. И не заходит. Почему-то как-то интересно. Сейчас ради спортивного интереса. Алло, Илюха, да, говори. Так, сейчас, короче, поменял кольца, это с этим. Сейчас посмотрим, что у нас. Значит, у нас здесь 0,35, здесь 0,35. О, здесь начал заходить 0,35. Ну, в принципе, он везде проходит 0,35. Ну, я считаю, это нормально. 0,35, значит. 0,35 это у нас максимальный забор. Первая компрессионная. Как они есть, так они и будут. Так, значит, касаемо вторых компрессионных колец. На вторых кольцах всегда зазор побольше будет. Ну, здесь даже невооруженным взглядом видно, что здесь где-то примерно 0,45, может быть. Берем щуп, сразу возьмем, да, возьмем 0,5 даже. А 0,5 у нас не хочет залазить. Ну-ка 0,45.
И 0,45 не хочет. Ну-ка, 0,4. 0,4. Вот, а 0,4 лезет у нас. Ну, отлично. 0,4, значит. Вообще отлично. Так же самое проверяем маслосъемные. Маслосъемные. Все кольца, вообще все кольца проверяем. Ну, где-то 0,2 будет. Ориентировочно 0,2. Ну-ка возьмем, вот сразу возьмем его 0,2. Ой, плотно. Интересно. 0,15. Здесь 0,2 заходит, здесь не заходит. 0,15. Плотно. Плотно. 0,15. Что-то кажется маловато. Сейчас пойду открою мануал и посмотрю, какие зазоры должны быть. Так, идет установка у нас шатунов поршневой группы. Значит, первый, четвертый вложил. Момент затяжки здесь 80, эти 103 коренные. Шатун получается у нас 80. Проверяем зазор осевой. Все у нас нормально крутится. Я вот сейчас вот просто покажу, что у нас там на видео есть, как у нас крутится коленчатый вал без шатунов. Сейчас хочу показать. Ребята, сложности в Новосибирске возникли. Двигатель там 72 заклинил. Значит, сейчас мы посмотрим, как будет здесь вот у нас крутиться. Ну, как бы спокойно его прокручиваю, без каких-либо усилий. Что это такое? Нихуя себе. Да, скорее всего. Вот смотри, вниз пошел. Ну-ка иди сюда. Перчатки снимай. Ну-ка давай-ка. Это втулка пальца. Продолжается у нас сборка-разборка двигателя 3L. Значит, была установлена поршневая группа. Шатунно-поршневая. При установке шатун под номером 2. Показал себя кривым. Ладно, короче, ерунда. Поехали, купили, поменяли. Все нормально, поставили. Все четко, по всем шатунам. Свободный ход поршня залезли у нас четко. Свободный ход шатуна по коленчатому валу. На отлично
перемещения, без каких-либо там, ну я имею в виду вот так вот по коленчатому валу, без каких там либо затруднений. Но сейчас снимаю поддон и обязательно это покажу. Значит, как оказалось, этот двигатель выхватил гидроудар. Этот двигатель выхватил гидроудар. Ну, как бы незначительный, человека просто клиента с лужи обкатили, как он поймал, я не знаю. Может, что-то фильтр воздушный или что, не знаю, не давался подробности. Ну, в общем, короче, сейчас я покажу наглядно, как это все выглядит. Сейчас просто снимаем поддон. Жалко герметик или краски. В общем, короче, у нас произошла такая ситуация. Значит, сейчас я прокручу. Вот у нас менялся шатун. Он по весу идет от вот этого. Значит, если вот здесь вот у нас 1 килограмм 22 грамма, 0,22 грамма, короче, 1002 грамма там, это, то у нас этот оказался 1000 и там 0,25. Значит, короче, смотрите, вот, крупным планом показывает. Вот он, свободный ход здесь, свободный ход здесь. Вот, все четко. Сейчас, короче, смотрите, переворачиваем его. Четко видим выступ поршня. Здесь, здесь. Значит, сейчас мы его прокручиваем. И видим выступ здесь. Разница в 1 миллиметр. Это я не заметил при установке. При дефектовке, при установке, да, мой косяк. Но при сборке я его заметил. Заменили шатун. Шатун заменили. Раз. Все, четко стал. Сейчас промерили, короче, его. Одинаковый выход. Здесь 6,5, 6,3, 6,5, 6,6, короче, выход. Вот такие вот дела. Ну все, пока что сейчас можно установить головку блока цилиндра, но для начала, наверное, надо будет закрыть у нас поддон, что мы, наверное, и сделаем. Так, значит, стоит у нас, закрыли поддон, теплообменник, навесной, значит, покрасили прокладку ГБЦ, значит, здесь у нас стоит уже насос водяного охлаждения, то есть помпа, вклеенный, и все, они тут на клей. Получается, поставили новый масляный насос, потому что старому было совсем хана. Здесь приехала у нас аппаратура сегодня, поставили аппаратуру, значит, сейчас мы будем устанавливать голову. Значит, прокладка у нас уже обмеднена. И что мы сейчас, значит, ложим голову и втягиваем. Втягиваем, значит, момент здесь 78 плюс 2 до ворота по 90 градусов. Ну все, пока что. Втягивать 78 это бред. Тянем хотя бы 40. Тянем 40.
Бешеный грейдер приехал. Присаживается. Ну, думаю, ну, кушает. Так, 40. Будем требовать 70. О, сейчас батарея сдохнет. Короче, если сдохнет батарея, сейчас 78 и 2 по 90. Че, Толя? Ты все бусика снимаешь? Ну ладно. Так, ладно, короче, что хотели сказать. Закончилась наша эпопея с Триэль. Там, кстати, на видео ничего не получилось снять. Метки ГРМ как устанавливались, как ремень сам устанавливался. Ну так, мало-помальски там по видео было, сборка-то. Короче, у нас все, оператор виноват. Оператор, скажи, что ты виноват. Ты не виноват. Не. Ладно, короче, мы этого оператора увольняем. Извиняюсь за то, что ни хера не снимает. Мы этого оператора увольняем, наймем кого-нибудь другого. Кстати, вакансия открыта. Ладно, короче, вот Триэль стоял у нас на таком вот грузовичке. Стоит, в принципе, стоит Триэль. Ну, в принципе, мы поставили сюда двигатель. Занял у нас ориентировочно где-то примерно день с небольшим по установке. Там много нюансов было, много всяких таких нестыковочек. Ну, поставили, все нормально, короче. Значит, давление здесь у него по электрической части не показывает, но мы вкрутили, короче, механический датчик. У нас на холостом показал 4,2. На холостом ходу давление было 4,2 атмосферы. Ну, значит, давай, Анатолий, заходи с этой стороны. Сейчас маленько покажем, что, как у нас все вышло. Вот наш двигатель, который мы собрали. Подмандили, так сказать. Губы мы ему точно не накрасили. Ну, подкрасили, но не губы. Здесь у нас, значит, короче, что было? На самом деле-то, помимо того, что был задран 4-й цилиндр, лейки-то у нас, в принципе, как они лили, только как они лили, потому что мы переделывали, на видео, по-моему, тоже не пошло, как мы переделывали пружинки, нет, не было, да, видео, как мы переделывали пружинки на лейку охлаждения поршня. Обыкновенная авторучки, короче, подошла по жесткости, вообще вот, ну, чуть-чуть маленько ее откусили. И шарики сами меняли, шарики, потому что они тоже уже были четко подношены. Это касается леек охлаждения поршня. Значит, выступ мы сделали там 2 сотки, мы же его перегильзовывали, на видео это есть, кстати, на видео это есть перегильзовка. Да. Значит, 2 сотки сделали это под обжимку. Под обжим, короче, прокладки, ну, когда будем втягивать-то, ну, 2 сотки это ни о чем. Все прекрасно знают, что здесь плоскость ровная идет, и там никаких выступов, буртиков, ничего нету. Дальше, короче, что по поводу, менялись, короче, здесь один шатун остался, один родной шатун остался, 3 менялось. 3 менялось, один-то перегретый был. Да, 3 менялось. Значит, короче, оказывается, здесь у клиента был еще гидроудар. Как он говорит, не сам в лужу заехал, а просто в луже окатили его. Ну, суть не так важна, но, короче, у нас же тоже, по-моему, это на видео есть, где промеряли, да, менялись 3 шатуна. Это, короче, вот второе, там выступы эти все понятно.
Ну, значит, в принципе, он у нас уже заводили мы его, давление сразу поднялось сразу у нас на стартере, конечно. Ну и, в принципе, вот так вот у нас заводится он. Так вот отзывается он на педаль. Система полностью прокачана, как по масляная система, как и система охлаждения. Значит, здесь аппаратура делалась на дизель-центре, на трактовой, да? Вот, что он там пишет. В эксперт-дизеле, короче, форсунки, аппаратура делалась там, значит. Что касаемо головки блока цилиндров, значит, там менялись все направляющие и все клапана, потому что все уже было уставшее. Хотя человек проездил, не знаю, 4 года там или сколько-то, ну, не знаю. Я знаю человека, кстати, будет видео по нему, я ему буду делать капиталку второй раз, уже второй раз. Вот он за 2 года наездил где-то порядка около 300 тысяч. Ну, он наездил где-то 200, но так как работает, постоянно машина в работе, как она, Ревка, да? Ревка, ну. Ревка постоянно работает, что охлаждает там пельмени. Кстати, Андрюха, привет. Ладно, короче. Ну, в принципе, все, мы закончили с этим двигателем. Идем на следующий. И, ну что, я думаю, по сути дела-то, они уже вот эти вот двигателя всем приелись. Вот эти вот одни в принципе и те же, что вот мы снимаем. Вот, допустим, сейчас пойдем вам покажем. Один такой маленький моторчик. Вот такой вот моторчик. Так же самое мы его капиталили. После капиталки, после 50 часов обкатки, мы его перекапиталивали, так сказать. Такие вот моторные чили. Ну, по нему видео мы, конечно, не снимали. В принципе, может, кому-то было бы интересно, кому-то не особо интересно. Я не думаю, что где-то кто-то что-то в полевых условиях там занимается ремонтом таких вот машин, двигателей такой техники. Значит, ну что, в принципе, все. До новых встреч, увидимся в новом видео. И там, кстати, вакансия на оператора открыта. Всем пока. Саня, говори пока.